питающего водовода. Второе, это развернуть городов жизнеобеспечения и обеспечить пострадающих, пострадавшее население всем необходимым. Что будет в, этом в этом городке будут развернуты палатки вместимостью более 120 человек. Здесь людям будет предоставлено питание горячее и... по времени, за сколько должна группа выдвигаться на место происшествия? Да, конечно, такие нормативы существуют, они определены в приказами МЧС России. Оперативная группа и подвижный пункт управления главного управления МЧС России выдвигается э, через максимум через полтора часа после поступления информации о происшествии. Аэромобильная сводная группировка, которая оборудуется всем необходимым, выдвигается максимум через два часа после поступления информации. Скорость развертывания городка напрямую зависит от количества элементов, которые мы разворачиваем, и от количества пострадавшего населения. Поэтому скорость реагирования здесь разная. Ну, вот, в, данном в, данном случае. мы планируем за полтора часа развернуть около 15-20 палаток, вместимостью, около уже более 20, 120 человек. И как долго группа сможет обеспечивать население? Группа мобильная, поэтому все необходимое для ее жизнедеятельности у нас есть. Поэтому у нас нормативов таких не существует. Сколько будет необходимо, сколько будет существовать данный городок для обеспечения пострадавшего населения.